Здравствуйте, батюшка. Каково ваше мнение о людях, которые курят, пьют, прелюбодействуют, не ходят в церковь, но при этом утверждают, что они православные и верующие люди, поскольку крещены и носят крест? Некоторые, чтобы доказать свою православность, делают себе татуировки в виде Богородицы, ангелов, креста. Можно ли их назвать православными и что им говорить, когда они начинают подобным образом рассуждать? Заранее спасибо. Православие – это прежде всего образ жизни. Это то, как человек живет, или то, как он старается жить. Вот здесь всегда надо делать такую оговорку. Потому что вот если вы посмотрите святых отцов, которые писали о высоком богословии, они говорят, что богословствовать может тот, кто свят или стремится к святости. Тут есть некая такая экзистенциальность. У нас есть идеал, но наш идеал – это Бога-человек. Мы ему подражаем, но мы совершенно четко осознаем, что этот идеал недостижим для нас. Мы всегда будем отставать и значительно отставать от него. И если мы откроем послание к римлянам святаго апостола Павла, это 3 глава, с 10 стиха ниже, здесь написано: «Как написано, нет праведного ни одного, нет разумевающего Бога, никто не ищет Бога, все совратились с пути, до одного негодны, нет делающего добро, нет ни одного». И ниже написано: «Потому что делами закона не оправдается перед ним никакая плоть, ибо законом познается грех». И далее: «Но ныне, независимо от закона, явилась правда Божия, о которой свидетельствуют законы пророки. Правда Божия через веру в Иисуса Христа, во всех и на всех верующих, ибо нет различия». А почему нет различия? Павел далее пишет: «Потому что все согрешили и лишены славы Божией». Кто-то, скажем так, курит больше, кто-то меньше, кто-то совсем не курит. А кто-то выпивает, как положено, скажем так, в меру, не упиваясь, а кто-то не может остановиться. А кто-то избавился от своих вредных привычек, кто-то не избавился. Но в глазах Божьего правосудия виновный в одном виновен во всем. Ибо тот же, кто сказал «не убей», он же сказал «не прелюбодействуй». Таким образом, вся Вселенная, она становится виновна перед Богом. Ты, может быть, не убил, но ты прелюбодействовал. Ты не прелюбодействовал, но ты доносил. Ты не доносил, но ты завидовал. А виновен во всем, виновен во всем. Таким виновен в одном, виновен во всем. Таким образом, весь мир, он имеет вину перед Богом. Если какая-то группа людей заявляют о себе, что они православные, но при этом они ведут, скажем так, неправославный образ жизни, здесь надо понять, вот почему это происходит. Или тут слабость у них такая, они не могут справиться с собой. Это значит, они нуждаются в увещевании, в духовном лечении, может быть, даже. Кстати, в греческом понимании термин «спасение» – это исцеление. И здесь наша задача не показывать, чем другие люди отличаются от нас, а смотреть на самих себя прежде всего. Это Господь нам заповедовал. Он говорит: что ты смотришь на сучок в глазе брата своего, а бревна в своем глазу не видишь. А с другой стороны, очень важно осознать такую очевидную истину, что так как мы все в той или иной степени виновны перед Богом, то святых и праведных, как таковых, автономно от Бога, никогда не было, никогда не будет. Как Луна. Разве Луна является источником света? Нет. Она светит на Землю только в той мере, в какой может отражать лучи Солнца. Так и святые. Они не своим светом освещают мир, а свет Христов. Во свете их мы видим свет Христа. Во свете Твоем да узрим свет. Как мы обращаемся к Богу, Сыну, через Него входя в свет Бога Отца. И в этом смысле все люди в некотором одинаковом положении. Когда апостолы шли за Иисусом Христом, они спросили: кто может спастись? Апостолы спросили. Христос им сказал: человеком это невозможно, но не Богу, ибо Богу все возможно. И поэтому далее говорится очень важные слова. Но ныне, это 3
глава к римлянам, 21 стих и ниже. «Но ныне, независимо от закона, то есть независимо от наших добрых и злых дел, явилась правда Божия, о которой свидетельствуют законы и пророки. Правда Божия через веру в Иисуса Христа во всех и на всех верующих, ибо нет различия, потому что все согрешили и лишены славы Божией». Это мы прочитали. А далее: «получая оправдание даром по благодати Его и искуплением во Христе Иисусе, которого Бог предложил в жертву умилостивления в крови Его через веру для показания правды Его в прощении грехов, соделанных прежде». Поэтому наша задача тех людей, которые, можно сказать так, ведут вопиющий антиправославный образ жизни, призывать к покаянию. Мы сами нуждаемся в покаянии, мы сами каемся и видим, как это нас меняет. Поэтому без всяких ханжеских амбиций мы их тоже должны подвигнуть к этому. Но не с позиции своей какой-то мнимой праведности, нет никакой человеческой праведности. А пророк Исаия говорит, и Павел повторяет эти слова: «Ваша праведность, как запачканная одежда». А сказать: вот Бог простил мне мои грехи, я, может быть, хуже вас был. А, кстати, мы, верующие, нарушая Божий закон, хуже тех людей, которые не воцерковленные и нарушают, может быть, сильнее закон. Почему? Потому что кому сколько дано, с того столько и спросится. Поэтому мы должны говорить: да мы хуже вас, мы знаем эту веру, мы знаем эти заповеди, у нас не получается жить по всему этому. Но мы прибегаем к божественному покаянию, мы просим прощения у Господа. И когда мы каемся, то в таинстве покаяния с нас снимается ответственность за грех, как за содеянный поступок. А потом мы причащаемся в оставлении грехов в жизнь вечную. Что это значит, если на исповеди уже мне отпустили грех? В причастии попаляется сама склонность к греху. То, что в молитвах, связанных с причастием, называется терние прегрешений. Таким образом, когда человек регулярно исповедуется и причащается, это милость Божия для него, он сподобляется того, что тернии его прегрешений попаляются, и власть греха на нем она ослабевает. Все мы хорошо замаскированные грешники, как я часто говорю. Я, другие люди, все. Но в глазах Бога мы абсолютно прозрачны. Мы должны не ханжествовать по отношению к другим людям, а поделиться той радостью Божьего прощения, которые испытали сами по отношению к себе. И тогда наше общение с людьми будет разумное. Как Христос и говорил: первые в Царстве Божие идут блудницы, мытари и грешники. Почему Он так говорил? Потому что у этих людей не было иллюзий относительно себя. Они знали, что они грешники. И они знали, что Христос пришел спасать не праведных, а грешных.